Всем салам, опять разобрал все. Почему? Потому что у меня мотор шумит. Какой шум? Едешь газ в пол, ручку газа резко отпускаешь, закрываешь, у него такой звук. Такой типа, то ли секундная какая-то, вот такой вот звук. Типа такого, как будто прокладка головки задевает об поршень. Либо типа не затянуто, там вот этот звон такой. Я 3 дня покатался, внимательно слушал, и я думаю, то, что это обгонка, либо что-то связано со стартером. И что думаете? Да, я был прав. Потому что, вот, у кого стоит обгонная муфта, тем лайфхак, так скажем. Вот эту, короче, металлическую штуку давите туда и вот эту звездочку дергаете. Видите, она болтай, шалтай. Короче, она и звук издает такой. Лайфхак такой от меня вам всем миноводам. Если у вас такая же проблема, то берете подшипник вот этот, снимаете. И вот эту штуку тоже снимаете. Шайбу. Вот это. И берете набор прокладок от Альфа. Ставите сюда вот эту круглую штуку, которая закрывает крышку ГРМ, звездочки. Ставите одну либо два. На данном случае мне требуется 2 штуки. Смазываете ее солидолом, чтобы она не рвалась, там ничего такого. Вот, ставите обратно. Вот эту штуку обратно тоже собираете. Можете, кстати, из картона вырезать, не знаю. У меня были вот эти прокладки, я поставил. Так. Плохо видно все. Так, собираем. Блин. Одной рукой вообще неудобно. Сейчас я соберу, короче, сниму. Вот, как только мы поставили все, давим опять же и шевелим вот эту звездочку. Все, никакого люфта. Обратно ставим стопор, там вот это все, механизм, короче. И еще один лайфхак, то что бывает вот эту вот эту, короче, ставите туда, и она, получается, гуляет вперед, назад, вот так вот, короче. Вот так. Там щель какой-то есть. Берете такую резинку с набора, как вот там, вставляете просто сюда вот. И она, получается, работает как демпфер. Она не даст вот этой штуке гулять вот так вот и звенеть. Звуков не будет никаких. Все, собираем дальше. Чё, плохо все? Вариатор надо менять, покупать новый в следующем сезоне. Этот все уже. Потому что я не вовремя поменял слайдера вариатора. Таких не было. Никакого с вариатора не подходит. Надо покупать отдельно, ставить 6 для Sport Pro слайдера. Вот. Когда у меня ремень порвался, они немножко износились, так скажем. И надо было поменять, я не менял. Сейчас направляющие стенки, вот эти столбики, стали из параллелепипеда, стали треугольниками, так скажем. Потому что слайдеры вот так болтаются. И, короче, вот такая стенка стала вот таким. Ой. Ну да, вот таким. Она стала вот так. Она была вот так, ровно. Сейчас она стала вот так. Короче, надо менять. Вот, что стало с этим ремнем, который 750. Вот. Это слишком уже. Сейчас махну на такой же, только новенький. Вот такой. Я заказал ECE-шный, она придет, поставлю. Я заказал 747. Она растянется до 750 и нормально будет. Сейчас, короче, откручиваем, снимаем ремень и меняем, короче. А
старт у меня пропал из-за этого, что она слишком длинная. Сцепление очень рано включается. И провал такой. Вот. Снизу новый ремень, сверху старый ремень. Вот я сравниваю, сколько там. Вот настолько она растянулась, прикиньте. Вот. Замеры примерно одинаковые. Вот. Чуть-чуть, может, что там. Ну, блядь, не должно быть такого вот. Все, короче, ставим новый. Вот ремень нормального человека. Вот так вот. Вот. Это уже будет запасной ремень, чтобы доехать, чтобы, если заказать новый ремень, пока, чтобы на скутер, чтобы долго не стоял, можно на нем немножко поездить, так скажем. Все, у нас тут кровавый, короче. Я вчера порезался, сегодня рано. Опять вскрылась, короче, кровь потекла. Все в таком роде. Собираем, тестим, едем. А стартер я сделал. Сейчас я не знаю, как она. Шумит, не шумит, надо проехаться, узнать. Пока.